Вода теперь элемент высокой кухни. Как так получилось? Раньше никакого особого отношения к воде не наблюдалось. Была с газом и без. Конец. Сейчас в ресторанах приносят водное меню как винную карту. Есть вода для десертов, а есть для мяса. Водный поворот начался благодаря антропологу Майклу Маша. В 2002 году он решил стать водным сомелье, специалистом, который пробует воду, разбирается в ее химическом составе и вкусе и юридически правильно оформляет этикетки на бутылках. Общественность ожидаемо высмеивала его и считала не очень умным человеком. Сейчас шутки кончились. Маша открыл свою академию и выпустил уже тысячи водных сомелье по всему миру. Специалисты-выпускники работают в дорогих ресторанах. Благодаря им гости могут максимизировать гастроэкспириенс. Оказывается, вкус вина можно полностью заруинить, если просто выпить неправильный сорт воды после. О как! К тенденции можно относиться по-разному. Кто-то скажет, у богатых свои причуды. Как относитесь вы?